Всем привет, мои дорогие! Мы сейчас приехали в магазин Филе. У нас будет такая небольшая закупочка, хотя как небольшая, у нас все закончилось из овощей и фруктов, поэтому надо все купить. Покажу вам, какие сейчас цены в Турции. Сейчас сентябрь 2023 года, так что пойдемте с нами. Нас, как всегда, встречают страшные, но безобидные. Я здесь люблю покупать фрукты и овощи. Вот персики сейчас по, можно сказать, 40 лир, а арбузы почти по 10 лир за килограмм. Я тут очень люблю персики, не знаю, мне прям очень нравятся, очень вкусные и не мягкие, не переспевшие, всегда свежие персики. Вот здесь так самообслуживание, так сказать, взвесить нужно самим. Не повезло нам приехать в день, когда почти здесь пустые полки с зеленью. Вот цены. Можете остановить видео, посмотреть, но обычно здесь все наполнено, просто, видимо, ждут завоза. Один из моих фаворитов также здесь отдел заморозки. Здесь можно найти перцы свежезамороженные, порезанные, шпинат, брокколи. В общем, все очень-очень вкусно и очень полезно, если вы спешите. И еще ягоды и фрукты тоже есть замороженные. Малина, черника, клубника, все, что хотите. Кстати, здесь малина и черника бывают часто свежие. Слава богу, огурцы, помидоры хоть есть. Огурцы по 22,50 за килограмм, помидоры почти по 30 лир за килограмм. Я вот тут всегда беру такие перцы, Калифорния называются, очень вкусные, сладкие. Кстати, я их больше нигде не видела, вот такие именно разноцветные, желтые. Здесь только красный болгарский перец в основном, но желтый вот такой редко встретишь. Еще взяла вот обычный перец зеленый и тоже сейчас взвешу. Да, вот. И еще взяла вот такие вот помидорки на веточке, которые я вам показывала. Очень вкусные, но нужно сразу съедать, потому что они довольно быстро портятся. Здесь у нас молоко. Я, кстати, перешла для себя на растительное молоко. Беру такое миндальное. Вот оно по 55 лир в красной упаковке. И здесь также беру обычное молоко. Вот самое дешевое 20 лир. Также там 29, 23. Кстати, еще здесь есть сгущенка. Я вот на нее смотрю. Это марка Харас. Хороший здесь состав. Нету крахмала, как это обычно бывает. Вот в этой это другая марка. Здесь есть все-таки крахмал. Точнее, сода здесь есть, поэтому привкус есть. А вот эту я еще не пробовала, поэтому возьму обязательно. Хочу попробовать, состав мне понравился. А вот турецкая халва от фирмы Коска. Коска — это самая лучшая, мне кажется, фирма. Я люблю вот такую желтую обычную. Есть еще с фисташками, с тахином. А вот еще люблю здесь отдел приправ. В больших упаковках беру кокосовую стружку. Ее сложно найти. Именно в больших упаковках мне она нужна, чтобы печенье делать кокосовое. И еще есть здесь сода. Тоже вот она, карбонат называется по-турецки. Тоже в большой такой банке. Обычно в маленьких. Еще разные другие приправы. Для тех, кто еще не пробовал эту шоколадку, марципан. Она просто обалденная. 33 лиры. Но она того стоит, поверьте. Очень вкусная. Советую попробовать. Обязательно возьмите, если увидите. Я ее только здесь могла найти. Спустя почти 10 лет жизни в Турции я наконец-то начала есть оливки, точнее маслины. Я никогда их не ела, не любила. Но здесь начала есть, которые именно в филе продаются. Именно один сорт мне нравится, и я их могу прям много съесть. Все остальное это для меня бе-бе-бе. Вот мы взяли пакетик на 48 лир за 344 грамма. Здесь отдел с готовой едой. Здесь, кстати, можно купить всякие закуски, типа хумуса, перцы остренькие, турецкие. Или дюнеры, например. Можете тоже здесь попробовать. Они обычно такие маловкусные. А вот эта колбаска суджук, такая турецкая колбаска для жарки, 48 лир. Вот даже чикёфте есть, это типа сырые котлеты, но там сырого мяса нету. И вот еще салаты разные. Видите, 35 лир хумус. Здесь еще какие-то закуски, кстати, есть и типа оливье. Салатасы, русский салат называется. Конечно, это на оливье не похоже. А сейчас, внимание, для тех, кто соскучился за нашими сосисками. Вот они, родимые. Называются здесь они франкфуртские сосиски. И есть они только здесь, в этом магазине Филе. По крайней мере, больше нигде я их не видела. Скоро же Мира в школу пойдет, опять в 3 класс. И вот такие соки мы обычно берем. Каприсан. Это соки из моего детства. Я их очень хорошо помню, очень их тоже любила. Так, водичку здесь продают. 13,50 за 1,5 литра. Это не самая дешевая марка.
И то, что любят привозить из Турции, это же, конечно, различные орешки. Вот такие я люблю здесь брать. Это уже очищенные орешки без скорлупы, 54 лиры. И вот еще сушеные яблочки. Состав хороший, здесь только яблоки. Иногда Мире в школу такие дают, 14 лир они всего лишь стоят. Ну, что здесь еще вкусненького? Вот, например, я раньше не видела, тоже клубничка сушеная, 30 лир. А вот это тоже называют суджук, но это уже сладкий суджук. Вот здесь он продается и стоит 13 лир, 12,90 с орешками. Вот такой вот. Помню, у нас на Крымском побережье такие продавали. А вот это хурма. Хурма это на турецком, на самом деле это не хурма, это финики. Ну, на турецком просто финики это хурма. Тоже очень вкусные для тех, кто хочет сладкое чем-то заменить. Вот возьмите, 52 лиры такие стоят. О, начался сезон щербета. Очень советую вот этот. 26 лир стоит. Обалденный османлы щербети. Харас марка, очень вкусный. Ну, я думаю, уже ни для кого не секрет, что гречка все-таки здесь есть. Вот килограмм самой известной марки Дуру. Гречка даже написано. Видите, гречка стоит 65 лир. Еще в Мигросе она продается, ну и в других супермаркетах иногда бывает. Мне нужен кетчуп. Вот увидела здесь какой-то новый кетчуп. Тоже марка Харас. Это марка именно магазина Филе. С меньшим количеством сахара и меньшим количеством соли. Возьму попробовать. Так, ну и снова заморозка. Здесь есть макароны и вот такие вот шарики. Внутри я не знаю, что, честно, не пробовала. 60 лир, 96 лир. В общем, такие цены. Тортики еще различные, но тоже я здесь, честно, не брала. Вот 135 лир за тортики. Очень большой выбор, но знаю, что люди берут. Я вот хочу попробовать вот такой вот катмер. Это турецкая сладость, 50 лир. Ее, по-моему, просто надо разогреть. Я у кого-то видела, кто-то где-то делился, вроде как, что она вкусная, поэтому возьму тоже попробовать. Чисто интересно, как оно будет. Ну, вам покажу, конечно, в следующих влогах. Может, кто-то брал, напишите, пожалуйста. Если мне больше понравилось, возьму ее. Если кто-то пробовал, напишите, как вам. Там даже баклава есть. И вот здесь я тоже всегда покупаю. Это наши пельмени. Обычно здесь продают манты турецкие, они маленькие. Ну, я беру вот пельмени, они 65 лир. Вот такие называются узбек мантусы. Ну, узбекские пельмени, да. Тоже марка Харас. Очень вкусные, правда, как наши. Всегда их беру, и у меня Мира тоже их любит. Еще за что люблю Филе. Здесь у них своя пекарня, и у них всегда свежий хлеб. Вот этот очень вкусный дрожжевой хлеб, багет с оливками и специями. Ну, еще здесь семиты, всякие булочки. Все на развес можно купить. Бюреки очень вкусные. Мы всегда берем на завтрак. 120 лир за килограмм. Печеньки тоже и соленые, со сладкой начинкой. Есть с вишней даже. 195 лир за килограмм. Вот что хотите, выбирайте. Тоже, правда, очень вкусные. И вот есть даже круассаны. Ну, честно, мне не очень. И пончики тоже не очень. А вот здесь опять заморозка теста для печенья, которые продаются в Starbucks. Стоит 65 лир. Ну, это, конечно, не прям такое же печенье, но на вкус оно прям такое же. Есть вот шоколадное и белое. Просто супер. Из того, что я вам не показала в магазине, муж еще взял вот такой вот фарш. Говяжий фарш 150 лир за 392 грамма, а килограмм фарша сейчас стоит 380 лир. И еще он взял там парочку сыров. Вот такой вот из Кикашар, это такой застаренный сыр, я его, честно говоря, не люблю. Вот стоит он, сколько он стоил здесь, господи. Вот ракейский кошар, 80 лир, 250 грамм. Еще такой вот тост. Это твердый сыр, на тосты хорошо идет. Он стоил у нас вот 130 лир. Еще здесь я ввела пару видов сыров, муж взял. И еще напитков где-то на 100 лир мы взяли. И получился вот такой вот у нас счет. 1293 лиры. Ну, считайте, что 1300 лир. 4 пакета с едой. Дорого это или дешево, я не знаю. Напишите в комментариях, как вам такая цифра за наши покупки. Вообще, как вам цены сейчас в Турции. Очень буду ждать.